Аплодисменты, дорогие друзья, Аделина Флоер. Женя, представляешь, я без тебя произнесла. Flower, правильно говорится по-английски. А я по-немецки читаю, ты знаешь. Я поняла. В школе немецкий мимо кабинета проходил несколько раз. Еще одна? Хорошо, Марго просит еще одну. Дорогие друзья, аплодисменты и еще одна композиция. Флауэр, собственно, как заметила Марго.